Друзья, смотрите, что я себе купил. Мы сейчас с Тиманчиком напилили дров. Сейчас каминник затопим. Смотрите, как это работает. Это просто нереальная штука, незаменимая в хозяйстве для всех товарищей мужчин. Смотрите, палка, короче, вот она палка. Я только что начал вообще ствол пилить. Это упавшее дерево недалеко от дома. Хоп, и все, понимаете? Хоп. Короче, крутая штука. Вот побольше. Толстенькая, смотрите, да? Запах-то какой! Опа! Ну красота! Цена вопроса 3000 рублей, короче. И счастье полные штаны просто. Идем топить печь.